Есть Бог над всеми землетрясениями, над всеми кошмарами, которые ждут этот мир. И каждый день происходят какие-то кошмары и какие-то проблемы. Людям нужен Бог, потому что Бог больше этих кошмаров. Я вам кое-что хочу рассказать. Все на самом деле очень просто. Есть история человечества. Ной, Лот, например. Скажите, они спаслись сами или Бог поспособствовал их спасению? Бог их спас. В Библии есть куча примеров, когда Бог посылал ангелов, то есть Дух Святой дан людям. Для чего? Чтобы люди могли общаться с Богом через Духа Святого. Поэтому Бог говорит, бодрствуйте и молитесь, чтобы внутри вас было Царство Божье, чтобы в вас был Дух Божий, и вы сможете иметь связь с Богом. И что это даст? это даст, когда будут происходить какие-то события. Бог на уровне Духа, Он может обращаться к тебе и говорить, как Он это делал Петру, как Он это делал всем пророкам, как Он это говорил там, Моисею, понимаешь, всем. Точно так же, как и это было в жизни Иисуса. То есть Бог, Он будет способствовать. Наша задача, чтобы Бог был внутри нас. И если воля Божья есть на то, чтобы нам еще что-то сделать, многое-многое, то Бог нас проведет хоть цунами, хоть два цунами, хоть землетрясения, хоть еще что-то. Надо, Он ангела пошлет. Помните, как к Петру. Был план на волю Божью. Главное, что Петр, он был верующий, чтобы он был в духе. И тогда Бог посылает ангела, ангел убирает его, чтобы его не убили. Сколько раз Павла хотели там побить, убить. Бог в дух жизни послал, и все. И вы устанете читать об этих всех событиях, или точно так же, как это было в жизни Лота, пришли ангелы, вывели его, и сошел серный дождь. И огненный, да? Вот это и есть суть, счастливый конец. В этом и есть воля Божья. Вот для этого и нам надо Иисус. Потому что Бог знает наперед что будет, как будет. Поэтому он дал эту лодку, дал этот ковчег Ною. Послал ангелов, вывели этого лота. Понимаете? Как во времена гонений, знаете, было, и люди не знали даже, где собираться, потому что люди арестовывали, убивали. И люди могли на уровне духа многие вещи получать. Знали, куда пойти, куда обратиться. Петр молится на крыше. Приходят люди, и Бог ему говорит на уровне духа, да? Корнилию он посылает ангелов для того, чтобы спасти. Есть Бог над всеми землетрясениями, над всеми кошмарами, которые ждут этот мир. И каждый день происходят какие-то кошмары и какие-то проблемы. Людям нужен Бог, потому что Бог больше этих кошмаров. Он тебя уберет оттуда, куда кирпич должен упасть. Он тебя выведет оттуда, где должен дождь огненный сойти. Он тебе скажет, в какой город тебе идти? В какую страну тебе ехать? Где будет цунами, а где не будет цунами? Этим всем переполнена Библия. Вот это и есть счастливый конец. Вот нам просто надо быть послушным нашему Господину, а все остальное это забота Господина. Да, Господи? Все ты делаешь, Господи. Ты исцеляешь, ты спасаешь. Ты прилагаешь людей аллилуйя все ты делаешь как петр говорил земля и все дела сгорят господь говорит и из этого пекла один берется а другой оставляется как ты думаешь что берется а кто оставляется то что болтает он оставляется а тот что имеет царство божие внутри духа святого тот берется хоть на поле ты будешь хоть в кровати ты будешь Хоть на работе ты будешь, без разницы. Хоть это ночь будет. Бог видит тебя и днем, и ночью. Он найдет тебя. Аллилуйя. Главное, чтобы ты его нашел. Главное, чтобы ты был верный. Поэтому, когда вы проповедуете и показываете ролики, в конце говорится, приходите в церковь изучайте Слово Божье. Иисус есть ответ, Иисус есть выход. Вот это вы и должны рассказать, для чего людям нужен Иисус. Иисус пришел, чтобы мы были крещены Духом Святым и огнем. Если мы крещены Духом Святым, Бог внутри нас, мы имеем с Богом общение, и Бог будет говорить. Ты знаешь, неоднократно в моей жизни там и аварии, и проблемы, и болезни, и что угодно было. И Бог наперед говорил, Он останавливал. И это было неоднократно. Вот в чем суть. Если в твоей жизни есть Дух Святой, в твоей жизни тогда есть огонь. Для того, чтобы ты пошел и запалил другого, а тот другой пошел и запалил третьего огнем Духа Святого, четвертого. Аллилуйя! В этом есть и сила, что ты можешь идти и принести жизнь, принести огонь Божий в жизнь этих людей, свет Божий. Аллилуйя! Счастливый конец!